Мама двух детей Ольга знает о медицинском обслуживании не понаслышке. Молодая женщина рассказывает, что ее трехлетний сын Илья, как и любой другой ребенок, периодически болеет. Но вот врачи почему-то не заносят информацию о перенесенных недугах в карточку. Есть у женщины и другие нарекания. Наши доктора, вот которые даже если вот подойти по своему участку, к своему терапевту детскому, нету должного внимания не уделяется такой. даже даже вот такая вот формальность как записать вот детский диагноз в карточку это нужно так просить чтобы вообще вот если взять допустим моего ребенка у него карточка он практически здоровый у меня ребенок и вот допустим когда мы лежали в отделении тоже вот затерялся наша выписка затерялась я уже не могу ее найти уже года два. А если она мне понадобится, допустим, диагноз ребенка нужен будет в дальнейшем. Не знаю, даже где это искать. Чиновники обещают, что в скором времени наша медицина преобразится. Здравоохранительные учреждения города и района объединяются. К этому шли последние несколько лет. Цель слияния – улучшить качество услуг, а заодно и государственные деньги сэкономить. Среди плюсов для населения – открытие новых отделений. Лечение будут принимать пациентов независимо от их места прописки. Медицинский персонал сокращать не планируют. 14 августа этого года были получены все нормативные документы в Министерстве здравоохранения на новосозданную коммунальную установу. Называться будет учреждение «Белгород-Днестровская горрайонная многопрофильная больница». Рассчитывается она на, пока по нашей разработке на 537 коек. Это учреждение предоставит помощь узкопрофильных специалистов. Планируется, что на Солнечной будет работать консультативно-диагностическая поликлиника и амбулатория семейной медицины для жителей этого микрорайона. Кроме того, начнет действовать горрайонный центр первичной медико-санитарной помощи. В нем помощь от врачей семейной медицины, педиатров и участковых смогут получить жители как города, так и района, взрослые и дети. Мы сохраняем также реанимацию и анестезиологическую службу. Образно говоря, город в структуру больницы приобретает, и район точно так же приобретает специалистов, которых сегодня, к сожалению, недостаточно, как в городе, так и в районе. Единым медицинское пространство станет уже в январе 2015 года, а пока есть нерешенные проблемы. Например, остаются вакантными 25 врачебных мест в городе и почти столько же в районе. Ангелина Савинкова, Анатолия Лукинчук, Елена Квитковская, Бессарабия Тв.